Ники, не сходи с ума! Ники, притормози! Ну, постой минутку! Вперед! Нет. О, Господи, она перевернется! Перестань, ну стой! Стой! Мне здесь нравится! Мне здесь нравится! Я сюда перееду! Роскошно! Я расскажу про свой план. Господи. Ну, рассказывай. Ну, я решил вернуться. В следующем году под своим флагом. Правда? В Италию? Ну да. И я подумал, предположим, ради спора. Я найду место. Или, скажем, мы снимем дом на двоих. Я могу найти работу, или еще лучше, если я сниму что-нибудь в Риме. Там мы будем жить у меня, а здесь будем жить у тебя. Нет, не думаю. Это решит твои проблемы с Мардж. Вали все на меня. Мы с Мардж поженимся. Как это? Как? Вчера ты разглядывал девушек на террасе, а сегодня под венец. Это же абсурд. Я люблю Мардж. И меня тоже, но ты не женишься на мне. Тебя я не люблю. Нет, это я не как угрозу. По правде сказать, я даже рад, что ты уезжаешь. Я хоть отдохну немного. Что? Ты как пиявка. Ты сам знаешь. И это скучно. Ты бываешь очень скучным. Что я не притворяюсь другим, а ты притворяешься. Скучно. Я был абсолютно честен насчет своих чувств. Скучно. Но ты, во-первых, я не знаю, что-то было. В тот вечер, например, когда мы играли в шахматы, это было очевидно. Какой вечер? Нет, конечно, для тебя это опасная тема. Нет, мы же братья. Эй! А потом эта гадость, когда ты поимел Мардж прямо на яхте. Нам пришлось слушать. Это было невыносимо. Ты таскаешься со своим членом, как... А теперь идешь под венец. Да, я ошеломлен, прости уж. Ты обманываешь Мардж, что любишь ее, а сам сделал ребенка Сильвани. Ты все портишь. Ты хочешь играть на саксе, потом на ударных. Определись, Дики, что на самом деле... Ты кто такой, а? Жалкий прилипало. Кто ты такой, чтобы учить меня? Кто ты, чтобы мне уговаривать, а? Нет, я не хочу даже в одной лодке с тобой сидеть. Пошевелиться нельзя, чтобы ты не пошевелился. Замолчи. Мурашки по коже. У меня от тебя мурашки по коже. Замолчи же! Тики-тики-тики, как девчонка! Заткнись!